Приветствую вас на моем канале Solo Epoxy Art. Сегодня очень простая заливка, но очень красивая. Я буду работать с молдами от Molds and Shapes на смоле Art Line. Смола средней вязкости с желтым лейблом. Для начала мы очищаем молды от мусора и пыли. Каждый молд вмещает 110 грамм. Я смешала 220 грамм смолы. 40 грамм смолы, первый стаканчик, я капаю 12 капель белого пигмента от Craftsman Store. Все линки на все продукты я помещу внизу под видео. Если вы хотите, вы можете ими воспользоваться. На продукты от Artline у меня 15% скидка. Вы можете воспользоваться промокодом SOLO15. Перемешиваем наши пигменты очень-очень тщательно. Все соскребаем со стенок. Второй стаканчик 60 мл смолы, 5 капель красного пигмента, тоже от Craftsman Store. Этот пигмент очень концентрированный, очень красивый цвет, яркий алый цвет. Конечно же, тщательно перемешиваем. Третий стаканчик тоже 60 мл. Я добавлю перламутровой пудры от Ether Art. Невероятно красивый цвет, мне он очень нравится. Пудру перемешиваем особенно тщательно. Ну вот, наша смола окрашена, и мы можем заливать. Для начала мы проливаем красный цвет по краю молда. Ровное кольцо, как можно ровнее. Так как мы прольем с этой стороны, такой же ровный или неровный рисунок отобразится у нас на лицевой. В центр выливаем перламутровый цвет. И теперь на стыке красного и перламутрового проливаем белый пигмент ровно, кольцо в кольцо. Прозрачной смолой расталкиваем наши красители к краям молда, заполняем молд до конца. Украшаем серединку камнями или блестками по желанию и оставляем застывать. Ну вот, долгожданный день демолдинга. Посмотрим, что у нас получилось. С этой стороны рисунок уже интересный. И вуаля! Вы только посмотрите, какой волшебный цвет. Невероятно яркий. Теперь второй костер. И чудо! Мне очень нравится. Мне нравится, как сформировался рисунок, и очень нравится цвет. Надеюсь, вам тоже понравилась эта простая заливка, понравилось это видео. Пишите свои комментарии, задавайте вопросы, я всегда отреагирую. Всего вам самого доброго, берегите себя. Ну и как всегда, пока!